Для борьбы с кашлем используется огромное количество всевозможных медикаментов, которые зачастую снимают лишь синдром, но не вылечивают сам кашель. Тем не менее, побороть его можно с помощью простых и эффективных средств, которые есть в каждом доме, а точнее на кухне. Именно там вы найдете мед, лимон, имбирь, горчицу, редьку, травяные чаи, а предлагаемые рецепты помогут правильно использовать их для быстрого избавления от кашля и скорого выздоровления. Средство номер 1. Лимон является чемпионом по содержанию витамина С, который укрепляет иммунную систему и помогает противостоять вирусам и бактериям. Смешать 4 столовые ложки меда с соком одного лимона. Принимать по 1 столовой ложке 3 раза в день. Средство номер 2. Ягоды. Малины, клюквы, черной смородины – прекрасные антиоксиданты, которые помогают побороть инфекцию. В стакане горячего чая добавить 1-2 столовые ложки протертых с сахаром ягод. Пить горячим. Будьте внимательны при применении малины, она снижает кровяное давление. Средство номер 3. Имбирный чай. При простуде имбирь незаменим. Он угнетает рост бактерий, облегчает кашель, включает защитные силы организма. Очищенный имбирь нарезать небольшими колечками по 3-5 мм. Залить стаканом кипятка, накрыть и дать настояться 20 минут. В готовый имбирный чай добавить 1 столовую ложку меда и пить горячим. Средство номер 4. Травяной сбор. Смесь таких трав, как мать и мачеха, алтей, мята, 9 сил обладает отхаркивающим и противоастматическим эффектом. Она помогает вывести мокроту и снять раздражение бронхов. 1 столовую ложку травяного сбора залить стаканом воды и варить на слабом огне 5 минут. Дать настояться 10 минут, процедить. Принимать по 1 стакану отвара 3 раза в день. Вылечить кашель помогут природные антибиотики – ромашка и горчица. Средство номер 5. Ромашка – это природный антибиотик. Можно применять в качестве отвара и можно использовать как для ингаляции. Для ингаляции также хорошо использовать траву календулу, шалфея, мать и мачехи и почки сосны. Средство номер 6. Черная редька и мед. Проверенное народное средство при лечении кашля. В редьке ножом сделать углубление, добавить несколько столовых ложек меда. Полученный сок принимать по 1 столовой ложке 5 раз в день. Средство номер 7. Горчица. Компресс из горчицы – еще одно прекрасное средство, помогающее быстро встать на ноги. Для приготовления компресса смешать в равных пропорциях горчицу, муку и растительное масло. Сформировать из полученной массы компресс и нанести его на грудь. Сверху накрыть одеялом и продержать так 10 минут, после чего смыть. Компресс нельзя наносить на область сердца. Средство номер 8. Алоэ. Это растение отлично помогает вылечить кашель. Оно выводит мокроту, очищает бронхи, снимает воспаление верхних дыхательных путей. Для эффективного лечения кашля лучше использовать листья алоэ, которому не менее 3 лет. Листья алоэ вымыть, раздавить. Полученный сок смешать в равных пропорциях с медом. Принимать по 1 чайной ложке 3 раза в день. Средство номер 9. Тимьян. Чай из тимьяна незаменим при судорожном кашле. Он помогает смягчить приступ кашля и очистить бронхи. 1 чайная ложка тимьяна залить стаканом воды и варить 5 минут, после чего дать настояться 30 минут, процедить, развести кипяченой водой до первоначального объема, принимать по полстакана 3 раза в день, при желании добавить мед. Благодарю вас за внимание, пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.